Конечно, Настенька, давай поиграем. Смотри, какие домашние животные у меня есть. Лошадки, ослик, собачка, котята, курочка и петушок. Будем играть в ферму. Не хочу в это играть. Ну тогда давай порисуем. Смотри, какие мелочки у меня есть. Они очень вкусно пахнут. Не хочу рисовать. Ну тогда давай сделаем что-нибудь из плейдо. Я знаю, ты любишь лепить. Посмотри-ка, сколько у меня всего есть. Не хочу лепить из плейдо, хочу лепить из другого теста. Из другого теста? О чем ты говоришь? Ничего не понимаю. Сейчас поймешь. Чики-чики-бум-бум, чики-чики-бум. Вот, из этого. Ой, а я про это тесто совсем забыла. Оно легкое и воздушное, совсем не такое, как плейдо. Ну что ж, давай играть с ним. Это тесто похоже на очень мягкую жвачку. Его даже из рук не хочется выпускать. Вот так выглядит красное. Вот так синее. Зеленое. Желтое. И фиолетовое. С ним очень легко работать. Посмотри-ка, какое оно мягкое, податливое и совсем не красит руки. Давай же из него что-нибудь слепим. Ну, конечно, давай. Хочешь, слепим радужный торт? Отлично! Но чтобы слепить радужный торт и не перепутать цвета, нам нужно вспомнить особое стихотворение. Я знаю! Каждый охотник желает знать, где сидит фазан! Молодец, Настя! Первая буква каждого слова напоминает нам, какой цвет нужно брать. И если какого-то цвета не будет хватать, мы его просто пропустим. Давай приступим! Каждый! Это красный. Охотник – это оранжевый. Его у нас нет. Желает – это желтый. Знать – это зеленый. Где – это голубой. Его у нас нет. Сидит – это синий. И последнее слово – фазан. Это фиолетовый. Наши куршики готовы! Да, осталось только сложить их по порядку. Красный, желтый, зеленый, синий и фиолетовый. Вот какой радужный тортик у нас получился. Осталось только украсить. Смотри-ка, что у нас получилось. Выглядит очень аппетитно! Ты что, Настя? Этот торт ни в коем случае нельзя кушать. Он же всего лишь игрушка. Ну ладно, не буду. Ребята, а вы любите лепить? Если да, то из чего? Напишите мне об этом в комментариях. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и переходите на наши другие видеоролики с куклами и пупсиками.